Да? Всем привет. Помните, мотор у нас стучит. Ну, теперь перебрал его. Завелся. Сейчас не знаю, будет слышно отсюда или нет. Все же помнят, как оно у нас. Перевожу на драйв и газую. Не знаю, слышно или нет. Тишина. Включаю кондей. Все заработало. И идем. Все работает нормально, не стучит, не гремит. Ставил я. Выработка вот была, смотрите. Вот потертость. Вот первый цилиндр нормально, это третий, да, там. Это какой? Второй. Или это второй, ну не помню, короче. Грубо на 2-4 сотки, на одном 2 сотки. Если мерять юбку вот так вот. Поменял вкладыши. Ну, грубо говоря, это налет какой-то. Он стирается ногтем даже. Медяшки нету. Как бы недорогая штука, поменять можно. Поршня ставил. Вот. Кольца. Honda. Ребята в магазине впарили. Да, обращайте внимание, когда говорят цену, то уточняйте, что это за один цилиндр. Ну, как бы я так думал, что за один цена. Нет, не за один, за комплект цена. Впарили. Короче, пришлось брать. Вкладыши, вот какие-то. Япония, не знаю, что это. Ну и прокладка, вот. В принципе, все. Побороли, все отлично.